Господь пастырь наш, и Он нас не оставит. Может случиться так, что убийц вообще не найдут. Фрэнк, ты не должен винить себя в случившемся. Еще как должен. Я должен был быть рядом с ними. Не того я хотел наказать. Чтобы отомстить за убийство жены и дочери, я принес обет молчания. Таково мое наказание. А ты жестокий, Фрэнк. Обет молчания.